Всем привет! Сегодня давайте оценим. Получается, у Лов Double Six и у Вани, да? И у Роберта вышла песня «Волыны». Посмотрим. И, конечно же, Скайли Милана и Ягли Стефан заберу. Ну как же без них? Как же без них? Ну, с вас лайк, подписка, комментарий. И погнали слушать. Шума, ску. Если я в тебя влюблю, считай, ты поплавска. Ску. И когда я внутри тебя, то ты кричишь. А, ты меня любила, как ты любишь Зан. Я хочу, чтоб ты была так близко, как мой нос в кармане. Я потрачу на тебя все деньги, куплю тебе камни. Я буду дарить цветы тебе и твоей маме. Но, к сожалению, мы не станем парой, ведь мне важнее бабки. Кладу все чувства на этот трек, ведь у меня в душе раны. Лучше бы это не начинали, походу было рано. Да мне на одну ночь и больше ничего не надо. Я могу написать книгу о комплиментах для тебя. Твоя пижама такая милая, но хочу ее снять. То, что мы делаем ночью, знаю только лишь кровать. Я по тебе скучаю, я хочу очень тебя обнять. Эй, детка, ты помнишь, когда я поднял первый миллион, ты приготовила торт. Я не мог чувствовать ничего, но я увидел тебя, я больше не мертв. Я хочу кончить тебя, у меня есть желание, зайка, так нахуй аборт. Да я не буду врать, ты охуенная, больше тебя люблю только сироп. Мне все равно, где ты, я заберу тебя в Москву. С другими суками нашу маску. Если я в тебя влюблю, считай, ты поплавска. Ску. И когда я внутри тебя, то ты кричишь. А, у, да, я тебя хочу. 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 Ой, очень офигенный вайб, очень приятная мелодия, да, исполнение классное. И мне вот здесь больше всего нравится, это вот это вот а-у, очень-очень круто звучит. Прям такую атмосферу в песне, да, как бы. Агли Стефан исполнил, в общем, Агли Стефан очень классно исполнил здесь. Ну, а Скалик, он тут даже какой-то романтик немножко, да, Скали Милана. Здесь он себя показал с другого ракурса. Какой он может быть романтичным, да? Ну, в целом, ну, нравится. Вот эта песня мне нравится больше, чем вот та, которая... Детка любит меня, я мошенник, вот это, да. Ну, поняли, о какой песне. А, 9 из 10 поставлю, то есть очень офигенный трек. И самое главное, то, что есть здесь атмосфера. Ну, а слова это как бы... Это же слова просто, поэтому... На них внимания мы не обращаем. Как бы расслушаем саму, как бы, ну, вот. Музыку саму, как бы, как это звучит. А звучит это очень-очень-очень круто. Обязательно оставьте свое мнение, как вам песня. Будет интересно почитать, какие у вас мысли вообще. Так, и вот этот вот интересный, конечно, фит у Роберта и у Вани, да? Очень интересно, погнали. Волына. Обложка такая, то есть, Роберт в шортиках. Бэй, моя волын со мной, бэй, моя охрана со мной, эй, твоя сука со мной, бэй, бэй, моя волын со мной, бэй, моя охрана со мной, эй, твоя сука со мной, бэй. Дым на дурмане в моей раце, голове только отран, волыны на мне охрана, волыны, базарь с тобой обратно. Как было на брок, я знаешь, оттуда поднялись когда-то, смотрю на тебя и мне жалко. Тебе не помогут и бабки. Что тебе делать, я не знаю. Я с твоей подругой, ей жарко. Мы с ней хорошо отдыхаем. Yeah. Сука, сними свой майк. Что? Ты сделаешь это за бабки. Square. Я ничего не обещаю. Yeah. Все время с волыны в кармане. Bang. Моя волын со мной. Bang. Моя охрана со мной. Hey. Твоя сука со мной. Bang. Bang. Моя волын.
Bang. Моя охрана со мной, эй. Твоя сука со мной. Bang. Ай. Они нас видят, боятся. Она боится признаться, что она мне отсосала. Малая влюбилась в команду. Тупой на районе прибавка. И белый как будто бумага. Надел твою суку на палку. Так хочешь, чтоб я ее трахал. Я балую под препаратом. Сказала ей, было пиздато, yeah. Признала, что бак легавый. И я перешла свою маме. Я балую чуть аккуратней, yeah. Запряду волну в матрасе, yeah. Ты сегодня мы гоним по трассе, yeah. Я знаю, что меня не спалят. Bang. Моя волна со мной. Bang. Моя охрана со мной, эй. Твоя сука со мной. Bang. Bang. Моя волна со мной. Моя охрана со мной, okay. Твоя сука со мной, okay. Bang. Моя волна со мной. Bang. Моя охрана со мной, эй. Твоя сука со мной. Bang. Bang. Моя волна со мной. Моя охрана со мной, okay. Твоя сука со мной, okay. Ну, тут очень спорно. Тут очень спорно, и эта песня точно с первого раза, она... ну, так себе, как, короче, типа, звучит. Ну, это с первого раза, да? Ну, а если может слушаться со второго, с третьего раза, там, может, будет интереснее, да? Ну, типа, честно, такого я не ожидал. Вообще не ожидал. Я думал, что-то интересненькое вообще как бы будет у них. Но, блин, что-то такого не случилось почему-то. Хотя мне эти исполнители очень нравятся. Но они могут как бы делать лучше, да. Но опять же, говорю, с первого раза что-то не очень понравилось. Не знаю, 7 бы из 10, наверное, поставил. То есть, Скали и Ugly Stefan мне больше понравилась песня. Потому что там очень-очень классная, ну, музыка классная. И здесь музыка классная, да, но немножко ломано звучит, то есть реально. То есть здесь как-то какая-то есть, ну, какая-то пропасть есть, наверное, в середине песни. И поэтому как-то немножко ломано звучит, если честно. Ну, ладно. Глянем еще, буду слушать, потом уже для себя решу, какая-то песня, как бы, буду я слушать это, ну, в своем плейлисте или нет. Пишите, как вам мнение, ну, свое мнение, пишите о песне, как вам понравилось. Но мне кажется, с первого раза мало кому, да, понравилось. Ну, только, наверное, преданным фанатам, да. Ну, хоть я тоже являюсь фанатом, но, увы, с первого раза немножко не понравилось. Я буду ждать ваше мнение в комментариях, и всем спасибо, что глянули. Не забудьте ставить коммент и лайк. Спасибо, всем пока, удачи. Пишите, что послушать еще, кстати.